происходит по отношению к Украине со стороны России, это в конечном итоге приведет в Украине к сплочению и к созданию настоящего государства. Я в этом убежден. Мне, мне кажется, что э, вот э, та трагедия, которая сейчас происходит на вашей земле, это, кстати, вот, э, последствия того 70-летнего владычества советской идеологии, которая насаждалась на одной шестой части нашей планеты. Вот эта психология, несмотря на то, что появились новые поколения, пока что себя не изжило и как ни странно, очень многие в России, которые, которым 20, 30 лет, 15 лет, они не знают, что такое Советский Союз, но многие из них как-то генетически считают, что это была какая-то мечта, и эта мечта закончилась. И я не знаю, что должно произойти, чтобы мировоззрение у этих поколений э, было бы нормальным. Я сейчас говорю не только про Россию, я имею в виду и свою родину, Грузию. Вот э, почему-то мне кажется, что когда насаждается одна идеология, на протяжении 70 лет, то, наверное, столько же должно пройти, чтобы мышление поколений изменилось и стало бы нормальным. А то, что Украина стремится к цивилизованным странам и стремится в Европу, это, это замечательно. Так и должно быть. Просто по-другому это немыслимо. И вот мне опять я повторяю, повторяю эту ужасную какую-то страшную мысль, что то, что сейчас люди погибают, они погибают за то, чтобы вот этот европейский выбор и в самом высоком понимании демократия, чтобы... Вот, эти люди отдают сейчас жизнь за то, чтобы это все свершилось бы, но для этого, видимо, нужно время, и как это не ужасно, видимо, еще будут э, жертвы. И я не знаю сейчас, э, вы знаете, когда э, в моем лице сидит человек, э, когда 20 с лишним процентов его родины, и его страны, и его народа оккупированы, то, может быть, вы поймете э, меня и поймете, почему у меня так болит душа за Украину. Потому что у меня болит душа за свою родину. Э, Абхазия, где живут где живет братский нам народ, на этой земле довольно большое количество церквей, которые были построены в 12, 14, 16 столетии. И эти церкви сейчас перекрашиваются и появляются какие-то куполы, которые ничего общего с грузинской церковной архитектурой не имеют, они все сейчас приобретают вид русской православной церкви. Ну, поэтому, значит, даже если забыть о жертвах, вот то, что сейчас происходит у нас, это ужасно. Я уже не говорю о там, 250 тысяч беженцев, которых, которые были изгнаны из Абхазии. И это было сделано специально для того, чтобы там больше не оказалось бы грузин. И когда я провожу какие-то параллели с тем, что происходит сейчас, к сожалению, эти параллели очень какие-то очень похожие. Это очень неприятно. А, Сикорский? Сикорский это, ну как вам сказать, это большая организация со многими сотрудниками, которые должны получать зарплату, у которых должны быть свои квартиры, у которых должны быть свои машины у которых дети, им всем надо жить, им всем надо существовать. Все издательства существуют за счет исполняемых авторов. Сикорский существует за счет Шестаковича в основном, Шнитке, Губайдулиной, ну, может быть, отчасти моей мужики, которую они прокатывают, берут за это деньги и э, делятся с авторами. А вот это 50% они, значит, отчисляют авторам, а 50% идет на содержание этого издательства. И э, права авторские во всем мире все-таки соблюдаются, кроме бывшей территории Советского Союза, включая Грузию, Украину и так далее, и так далее, и так далее. Но со временем, видимо, сейчас придется как-то, э, как-то приноравливаться к тем, э, вот ведь везде больше в Киеве не курят, ни в одном ресторане, ни в одном кафе, все выходят на улицу и курят. Заставили? Как это произошло? Мне это непонятно. В Грузии, в Грузии все курят в ресторанах. Закон приняли. Вот такие же законы существуют по охране авторских прав.